Hola, es mi amiga, se llama Alisa. Quiere decirle algo. Стишок расскажи про Мишку Косолапова. Мишка косолапый по лесу идет, шишки собирает и себе карман кладет. Если пала шишка ему в лоб, Мишка и сидился, я готов. Молодец, и про оленя давай. Я не думаю, что он глядит в окно, всякое поле, все бежит, тук-тук, да я кой, там окольник, все, чайка, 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 папа мне давай. Ya está, saludos.